поехал Борисова произошел еще один взрыв. Домой зашел, дверь закрыл, хлопал. Человек в капюшоне подошел к полицейской машине и бросил взрыв пакет по некоторым данным в салон. Практически за год убивают третьего российского генерала. А той самой улицы, где два дня назад в результате теракта погиб один из генералов Министерства обороны. Это у них нету самих денег. Русский генерал долгие годы жил в нищете. У них нет череды квартир, которые они могут менять, и дач. Они катаются на очень скромных машинах. Они не могут позволить себе взять охрану. Привет, друзья! Меня зовут Алана Курбанова, и я надзвичайно рада вас витаю в эфире YouTube канала Курбанова Лайф. А це свіжий огляд антипропаганди. Росіяни продовжують перемагати, наступати, захоплювати, звільнювати і просто перемагати у і тільки у московських студіях. Ми ж як і завжди, будемо розвінчувати найголовніші з тих міфів, які вони вже створили, і будемо ставити росіян на свої місця. Тож я закликаю друзі всіх і кожного обов'язково нам у цьому допомагати. Не забувайте лишати свій лайк. Воинсково подписывайтесь на youtube канал нова, Лайф, Лайв, комментуйте, почувствуйте побачене и пар за все, отримайте задоволення від от того, що побачите. Москва, всем привет! В понедельник утром взорвали автомобиль начальника управления оперативной подготовки Генштаба вооруженных сил, и вот сейчас примерно в половине второго ночи совсем недалеко от Ясеневой улицы в Орехово-Борисово произошел еще один взрыв. МСК-1 находится в нескольких десятках метров. От места ЧП участок Елецкой улицы сейчас перекрыт на месте не меньше двух автомобилей. Скорой помощи также к месту съезжаются Следственный комитет оперативной службы и спецслужбы. Кто пострадал при взрыве, пока неизвестно. Вот я не знаю, что это. Там вот уже менты едут, подъехали. Я не знаю, что там валяется. Я вам хочу нагадати, що згідно із відкритими джерелами і з відкритою інформацією, тільки цього року десь приблизно 58 терактів. Змогли запобігти ФСБшники. До речі, серед них і теракт проти головного пропагандиста Соловйова. це тоді, коли йому труїли піцу і намагалися задвохсотити самого пропагандиста. Кожен раз ми бачимо постановочні кадри, когось схоплюють томіки Бандери, неонациська символіка і не тільки. І, слава Богу, ФСБ не допустила. Але сам Соловйов підбиває підсумки цього року і каже, що хтось за одним і тим самим сценарієм вбиває вже. Третього російського генерала тільки впродовж цього року. Мовляв, ніхто не зробив висновки, ніхто нікого не перевів на казарманий стан. Немає охорони, немає нічого. Ми думаємо, що наше благородство хтось то а Ані по одному і тому же сценарію практически год убивают третього російського генерала. Ми не перевели. наших генералов не на казарменное положение. Они также и проживают. У них нет у самих денег. Русский генерал долгие годы жил в нищете. У них нет череды квартир, которые они могут менять, и дач. Они катаются на очень скромных машинах. Они не могут позволить себе взять охрану. Зачекайте. <говорите> так у вас же есть ФСБ. Вы же так пишаете своей разведкой. ФСБ звітує про те, що все змогли запобігти, всіх схопити і всі у безпеці, хіба не в цьому і полягає завдання розвідки. Я, до речі, нагадаю, що в Україні теж траплялися такі трагедії. Хоча, все ж таки, на території Росії виявляється жити куди небезпечніше. Зрештою, це просто нагадування всім і кожному, той, хто в погонах, чи той, хто в цивільному, всі, хто вчиняли злочини проти українців. Де бы вони не были, в будь якому российском регионе вони обов'язково мають понести свою ответственность. А мы до сих пор не выработали модус операции по защите наших офицеров, когда они оказываются дома и выясняется, что там им опаснее, чем на фронте. Мы до сих пор не вели смертную казнь для тех подонков, которые готовят и совершают теракты против наших героев. Мы же гуманисты. Мы же против смертной казни. Теперь Москва. Возвращаемся в столицу. Сегодня ночью было совершено нападение на полицейских, причем на той самой улице, где два дня назад в результате теракта погиб один из генералов Министерства обороны. По предварительным данным, человек в капюшоне подошел к полицейской машине и бросил взрыв пакета по некоторым данным в салон, в котором находились четверо полицейских, <coughs> двое из которых в тяжелом состоянии. Ночью приходили сообщение о том что двое полицейских погибли но пока они не находят подтверждения, они доставлены в больницу и за жизнь и, и за, жи, за их жизнь борются столичные, столичные митиги на, на... Да, давай прежде всего наверное сообщение от следкома зачитаем это да. единственные официальные данные на самом деле которые сейчас есть Следователи и криминалисты столичного следственного комитета устанавливают обстоятельства инцидента, произошедшего на юге Москвы, в результате которого пострадали двое сотрудников ДПС. В связи с инцидентом, произошедшим на улице Елецкой в городе Москве, следственными органами Главного следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по городу Москве возбуждено уголовное дело. Следователями и криминалистами столичного СК совместно с оперативными службами осматривается место происшествия, изучаются записи видеонаблюдения. В ближайшее время будет назначен ряд судебных экспертиз, в том числе медицинская и взрывотехническая. Если посмотреть на сообщение, то уже можно понять, что есть расхождение с данными СМИ. Улица Елецкая названа да, в заявлении Следственного комитета, а в СМИ разошлась Ясеневая. Но ну, в любом случае это место близкое к тому, где... Это один микрорайон, по сути. Да, да, это Орехово-Борисово. Это место, где был убит накануне генерал-лейтенант Минобороны Российской Федерации Фанил Сарваров, но данные о погибших не подтверждены еще. Ну и э, в эти минуты продолжают на месте работать следователи, э, специалисты и, э, спи, и сотрудники э, криминальной полиции, крим, криминалисты. Также на месте находятся очень много журналистов, и вот что рассказывают э, местные жители. Слышал, я из дома я уже был. Машина стояла, гаишная, ДПС на машину стоял. Шкода. Припарковал машину, пошел домой. Домой зашел, дверь закрыл, хлопал. Парни ну, парня какой-то увидел, я... Ну я не знаю, хто он такой. Сходил там в в машину чурок. Что он там лазил, откуда я знаю. Ну, маски был, я не знаю. А, в, Аскрі, в маске, как говорится. Похуй слышал я. Ну, я думаю, в наступному часу вже буде більше інформації і, можливо, будуть якісь заявиння і більше э-е новістей. Ну, і ще вам трошечки лялькового театру. Це Те, коли після прямої лінії Путіна Путіну задають питання, яке він сам написав. До якого не готувався, інформацію якої, звісно ж, не володіє, але зараз, просто зараз, він як вирішить все на місці, що вся Росія охне і ахне. Річ тім, що ви знаєте, під час цієї прямої лінії всі задають мільйон двісті якихось питань від глобальних таких дрібнесеньких, потипу того, що родини СВОшників скаржаться, далеко не всі отримують пільги як ветерани СВО. Один із волонтерів довго намагається пояснити Путіну як верховному головнокомандувачу, що СВОшники часто кинуті, кинуті без виплат, без пільг, без яких-небудь можливостей отримати щось від держави. Це стосується і їхньої родини. І він так довго навалює, пояснює у Путіна очі стають круглими. Він каже: взагалі ніколи не слухав би там такі проблеми, як це так. СВОшники, честь гордість Росії, все зробить. И прям там, на месте, уже доеду доручення премьер-министру разобраться. Здравствуйте, Александр Александрович. Э, я же прохожу в стажировку на Народном фронте э, у Михаила Михайловича, э, осваиваю проектное управление. Э, пока все получается, провели несколько форумов, э, успешно провели. Uh, у меня такой вопрос. Uh, ко мне обратились uh, ассоциации ветеранов uh, СОА. Uh, и вопрос такого характера. Uh, семьи, ж... uh, семьи жалуются на то, что льготы, которые предусматривают именно uh, ребята, которые служили в вооруженных силах до СОА, uh, в Москве э, не получают таких льгот, которые получают э, добровольцы и э, мобилизованные. Вот. Э, это связано с детским а, питанием в а, школах. Ну, они, они были на трехсот? На, трех на, год, на, на да, точно, да, точно. Но... Так, они принимали участие в специальной военной операции? Так точно. Но а я, я так я, я не понимаю, что это категория. <свят> а, это категория, которая э, заключили контракт до э, СО. Да. Но попали на СВО. Но попали на СВО. Звісно, Путін не знає, що СВОшники кинуті без виплат, без пільг, що вони не отримують нормальної медичної допомоги, що дуже часто вони викинуті просто на вулиці. Ну звідки йому знати, якщо він же ж не стоїть за цими м'ясними атаками, і не тільки, але яка гра, яка експресія, скільки почуттів і емоцій у той момент, коли Путін дає наказ всіх полюбити і всім все виплатити. Так да, вот. точно. И вот эти люди, попадают да, из мер поддержки. Да, да. Включая и семьи погибших и, да, и да, героев России. Пока да. да. даже не могу То есть люди заключили контракты с вооруженными силами да, до точно. начала СВУ, потом попали на СВО, и, и на них не распространяются меры в да, да. что, что решится доложить э, фамилии. Не, нет, сейчас не надо, сейчас я с собой не лечу. Михаил Михайлович. Ну, Для, меня это полная Если ты Не, не, у меня было. Это, просто для меня полная неожиданность. И в, этой же перечень включаются семьи погибших героев российских. Да, да, да. И кавалеров. Да. Да. Участников СССР. Так точно. Это, это просто на явный очевидный пробел, на какой как ни Давайте обязательно, ладно? сейчас, да, а, сейчас берем, мы там продолжим. Спасибо. во-первых, как сообщает мэр Москвы Сергей Собянин, силами ПВО сбит беспилотник, летевший в сторону столицы. На месте сейчас работают оперативники. Разрушений и жертв нету. Кроме этого, сегодня ночью приходили сообщения о том, что БПЛА атаковали Тульскую область. А под удар попало одно из предприятий города Ефремов. Официальных данных пока нет, но местные паблики сообщают, что жители слышали в Воздухі ну, около десятіх зривів і е, звуки роботи ПВО точних даних ПАК от регіональних властей е, нет. ні на цьому друзі. В мене все. А я звісно ж закликаю всіх і кожного від завершення цього випуску. Обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на youtube канал Корбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене, і обов'язково повертайтесь до нас. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.